Прямо такие активные, дадим мы вам слово. Выйдет сюда и скажете, Я думаю, обязательно завтра наши самые. Я не исключаю, что нас будут и критиковать завтра за то, что Саратовская область в полном объеме имеет семена. Но с другой стороны, я этот вопрос неоднократно ставил. Я его ставил перед первым заместителем председателя правительства России, Первый заместитель представитель правительства Зубков, значит, давая срочно письма. Письма были направлены, поручения даны Минсельхозу России. Но, к сожалению, вот, вот поныне не так. Конечно, если я четко и ясно обозначал, говорю, Виктор Алексеевич, на элеваторах Саратовской области хранится ячмень интересованного фонда, проверенный Росфельхознадзор, Росфельхозцентр, проверенный посевные качества, которого вполне удовлетворительны для посева на кормовые цели. Зачем нам покупать семена по 15-20 по тысяч рублей, когда мы можем купить почти 4,5-5 тысяч по рублей? Это экономия финансовых ресурсов. Ну понятно, нежелательно кураж использовать на семена. И, как говорится, любому человеку понятно. Но в этой ситуации для... Да. Мы же сеем массовыми репродукциями часть площади. Сеем. Но почему в такой ситуации мы не можем посеять и взять это зерно у нас, не надо никуда ехать. Это один момент. И второй момент, я говорю, а второй, мы окружены африканской чумой со всех сторон. Вот, как говорится, барьеры везде уже понаставили, значит, самые милицейские, и ветеринарные, и все возможные. Сейчас поедем, откуда повезем, не дай. Завезем еще что-нибудь сюда к себе, значит, там. Но, к сожалению, я думаю, что завтра э, будут там присутствовать и губернаторы. И